аудитории, которые чихать хотели на тренды. И им не нравятся эти сложные тренды. Они продолжают хотеть легкое искусство, они продолжают хотеть милое, сладкое искусство. То, что можно вот взять и повесить в детской комнате, то, что можно повесить у себя в гостиной, то, что можно подарить подруге или маме, то, что можно, там, я не знаю, повесить в спальне над кроватью, да. Ну, не хотят они вешать вот это вот провокационное, странное, сложное, отвратительное, вот это вот все. И даже если им 200 раз сказать, что, ну, ребята, ну вы что, ну это же в тренде, им на это наплевать. Они голосуют рублем, они готовы покупать, и таких людей тоже полно.